Сквер онкологического диспансера на улице Завертяева пополнили несколько десятков молодых елей. В канун Дня работника леса редакция «Комсомольской правды» совместно с Главным управлением лесного хозяйства Омской области провели экологическую акцию «Будущий лес». Свой вклад в озеленение города сделало и региональное отделение партии «Справедливая Россия». Эти деревья хорошо приживаются в нашем климате и не требуют больших усилий при посадке. К тому же хвойные деревья кислород вырабатывают круглый год. Свои саженцы будущего леса высадили и активисты регионального отделения «Справедливой России» во главе с депутатом Государственной Думы Еленой Мизулиной. Хорошая, здоровая семья может быть, если есть хорошая, здоровая природа. Это фактически та среда, в которой здоровая семья формируется. Ну а потом, я вам скажу, что характерно для Омска и Омской области. В Омске, во-первых, очень много красивых, зеленых, парковых таких очагов. Для самой Елены Мизулиной осень в Омске – самое красивое время года. На самом деле, настоящая золотая осень, она здесь. Они как-то одновременно делаются желтыми. И вот едешь на машине, и по дороге впереди скачут вот эти желтые, как монетки золотые. Потрясающей красоты. Обратите внимание, особенно в такую погоду. Озеленение города – один из важных пунктов в программе партии. По предложению «Справедливой России» планируется в разы увеличить число детских площадок в парках и скверах Омска.